Здрасте. Привет. Я из Киева, Украина. Молодец. Правда, да. Я молодец. Да. Как к войне относитесь? К чему? К войне. В смысле, как отношусь? Война, да война. А что теперь? В смысле, Случилось? война? Ну ва ваше отношение к войне. Случилось так. Э ну сл ваше отношение к войне. Отношения? Ваше это личное полно. отношение к войне. Как вы относитесь Я к этому? Них не бывает такое? Нет, не бывает. Ну, у, у сыкунов бывает, да. Они боятся сказать и говорят, что никак. Нет, нет. Ну, в прямом. Ну, а человек нет, боится нет, озвучить нет, нет. свою позицию. Ну, что это такое? В смысле? Ну, в смысле. Ну как нейтрально. Ну куда-то же все-таки чаша весов склоняется больше, хотя нет, бы чуть-чуть. Ну, ну, не бывает, не И будете получать пи Ну, так вот по позитивно, меня? так так и скажи позитивно. Ну, Я рад, что убивают украинцев. Скажи, ну скажи, так что ты боишься? А в смысле украинцев? Тебя, как и всех а других, вы, будут знаете, судить а вы, за агрессивную не войну не убивает, в России, а не, не за слова в рулетке. в рулетке. Поэтому, Поэтому ты не, не бойся, можешь уже в рулетке говорить все, что хочешь. Ты уже, как бы, все равно участник этого всего. Тебе даже по лицу видно, что ты ты, но, ты новость, новость про ТЦ видел уже? Что у тебя ТЦ, Новость в торговом центре. Что там у вас? Пошел, пошел на... кнопочку не попадаешь? Да попросил бы, я перемкнул бы, мне же не важко. Здравствуйте снова. Здравствуйте. Как у вас? Что-что? Поздоровались. Необычно. В первый причем вы поздоровались. Да, так я и в прошлый раз, в прошлый раз. Мы же с вами знакомы, мы там минут 30 Напомню, с вами да? общались, да, да, минут 30. Вы звук не отключали мне, нет? Э, ну, Вы я, отключаете я... звук, нет собеседник? Да, да, отключаю. Причем не предупреждаю, беру и просто отключаю вообще. Давайте, если мы будем с вами общаться, давайте Если кто отключает звук, тот очень такой человек нетрадиционной сексуальной ориентации. Не, не, я не хочу нет. так. Ну, я хочу отключать. Я было... первое время не отключал, и вот моей как бы даже таким вывозите, я не преиму... конкурентным преимуществом было то, что я мог человека, не поднимая тон не выключая звук, переговорить и заставить замолчать. Но на самом деле, когда это смотреть после, это как такая какофония просто, нужно выключать звук. Поэтому я когда говорю, и мне удобно, я могу выключать, могу не выключать. Если человек дает сказать, зачем выключать? Я человеку всегда даю сказать. А что такое какофония? Это когда не в попад, не в попад звуки. Вот. Что вы, ну, а, не по руки, ну, ну когда оно не не дисгармония дисгармония, вот когда, когда нету оркестр, резо, резонансной гармонии, когда нету, когда каждый в свою есть. сторону и ритмика не совпадает, ни темп, ни громкость, как-то вот так. Слово это пошло, знаете, когда оркестр вот, в оперном театре настраивает инструмент. Пс, там, именно, так, один, именно так, именно вот так. Это и называется, да, в оркестровой яме, когда разыгрываются, настраивают, именно так. Ну, я вам сам процесс сразу описал. Вот. Нет, вы правильно ответили, я вам задал вопрос. Вы правильно ответили. Мы в прошлый раз с вами, если помните, очень детально обсуждали про террор. Почему Россия прибегает к террору, а Украина не прибегает к террору. И вот у вас произошло такое интересное событие в этом Крокусе. Как это вы это к этому относитесь? Какие у вас мысли относительно этого? Отрицательно отношусь, естественно, теракт, естественно. Mm -hmm. Как можно относиться? к так, так, так. не, мирным, не люди, дети. А почему и не я смогли защитить ребенок. себя? Почему ФСБ ничего не сделала? Ну что, по-вашему, ФСБ должно ходить по всем... Именно, именно этим там, ФСБ там, и заменяется, там, да. да. Вот оно должно не по Украине ходить, а оно должно как раз вот на своей территории ходить и заниматься там. защитой своих граждан. Откуда вы знаете, что оно должно? Не граждан Донецка. Не, ну, может, вам я и не думаю, должно. Вы знаете, что... Должен... А хорошо, а кто если должен задержан, защищать? А кто должен Государство. защищать? Государство. Так не защитили ж, не защитили, пропустили. Ну почему не защитили? Защитили. Жир ну, намного это? больше, если бы не среагировали. В плане не среагировали. Но так как, как это нужно. пропустили? Как это допустили? Всех бы, всех бы там попали бы. Ага, Что? понял. Что? А Что? то есть Конечно. им помешали, помешали спецслужбы. Конечно, помешали. А как же ж они уехали, если помешали? уехали то есть давайте логически время. Они давайте понимали, логически что, подумаем. Блин, примут, они стартанули сразу. Э, а так а, а чего они тогда всех э, и остальных не бывали если еще не было они ну, не, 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 не было приехали а не Примерно. было времени то и есть, есть, есть они, успели, они успели они успели зайти захватить поджечь, а, а, зайти в зал зайти в зал походить по коридорам поджечь взорвать и, взорвать, и уехать да. и за ними даже погони еще не было а сколько а, же у вас, же а погоня сколько у вас была, полиция? Вообще, погоня была за ними, была погоня. Ага, а сколько у вас же полиция едет на вызов, что можно целый э, центр спалить, пока приедет полиция? А сколько там а людей что, было, напомните? Ну, вот поджег он и все. Ага, поджег и, и все. А сколько людей чему, там было? Не да, да, нет, должна. Нет, а, нет, а то, что... Шо... А, а то, что Америка и Британия предупреждала, что будет такое, почему не прислушались? Ну, потому что целью было, чтобы Путин ввел особое положение, поэтому предупреждали, чтобы потом не признать выборы, потому что они были организованы. Так а ввели бы особое, особое положение, особого... и люди не пострадали бы, представляете? Нет. Ну а перенесли потом... бы, перенесли а... бы выборы на неделю. А подождите, подождите. подождите. Откуда, откуда вы знаете пострадали или нет? Вы как вы в будущее заглядываете? В смысле? Ну как? А, вы говорите, не пострадали. Бы. Так предупредили вы, же, что? предупредили ну, откуда же. Вы, откуда, вы, же? Вы, откуда у вас такая уверенность? Предупредили же. Что предупредили? Ну что будет, будет, сказали, будет, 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 будет так, да, предупредили. Ш попросили что своих да. граждан не х... выехать что или вы не ходить. Дома, не выходить из дома. Да, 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 да. Да, вот, то есть не выходить из дома. Ну, э, как как эти все моменты э, осуществляются, я не знаю. Я не ФСБ, слава богу, не да, служил да, да, и да, не, да, не предпол... буду. Да, да, не делайте Ошибочных предположений. В смысле ошибочных в этом вопросе, делайте... Вы же руки. сами сейчас сказали, что не стали Это вводить хорошо. никаких чрезвычайных положений, чтобы не срывать выборы. Ну, то есть вам выборы важнее, чем жизни людей. То есть они, они были введены, но не на официальном уровне. А, не на официальном. Вы понимаете, что по всей стране что, комендантский час водить? Что? А если бы люди на концерт этот не сходили, то что? Чтоб случилось бы? Ну посидели в этот день бы дома, в магазин бы пошли бы, а на концерт, ну ничего страшного не случилось ну, бы. Ну вы в магазине бы устроили бы взрыв. А в магазине, я понял, я понял. Ну, что? Ничего, ну, ну что? просто вот так вот у вас все работает, ну, вот. вот так ну, вот, вот видите, у вас все работает. Это? А как, как вам эта история? У нас, у история? У нас а, все прекрасно работает. А как вам эта история? А, Это, о, ладно, до этого еще дойдем. Еду, сколько а? сколько, сколько людей было этих э, террористов? Сколько их было? Ну, официально, официально, да, группа вот из четырех. С четырех? Человек. С четырех человек? Успели взорвать, спалить и перестрелять в центр и успеть уехать? Ну, понимаешь... Вас, ну, как ну, гражданина, не, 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 не волнует? Вследствие ничего нигде не страшно Вследствие не стало? не участвуют? Нет, Нет, не участвую. Нет. Ну пойми, что никто не будет. Вот сейчас идет следствие, и никто не будет рассказывать, что в этом следствии происходит. Да зачем мне следствие? За, зачем человеку, это, который уже. Это же, уже, тебе не, это же тебе не шоу. Зачем человеку, который уже погиб, ваше следствие? Я говорю, как работают ваши органы. Четыре человека на одной машине приехали, спалили центр, постреляли людей и на той самой машине поехали до кордона Украины. Ой. Добрый вечер. Мы уже с вами как-то общались, поэтому. Да, я а сейчас При... смотрю, час назад вы слышали, что было. Да, да, я вот сел на стрим Но, и. Крокус интернешнл. Э, зашли боевики и стали зрителей концерта расстреливать, взорвали там еще крышу. Там, да, Нордост два ноль называется. А, ну вот нет, это скорее не Нор-Доск, это скорее другое, это скорее... Волгодонск. А, а скорее рязанский сахар. Да, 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 рязанский сахар абсолютно точно, абсолютно точно. Вот включил стрим и, и только после этого пошли новости и вот подписчики пишут и еще как бы даже не разобрался, оно еще все в процессе, вот будем наблюдать. Вот. Там было несколько человек. То, что я увидел сейчас, это недавно случилось. А, несколько человек с автоматами, которые расстреливали зрителей просто, да. И одновременно еще кто-то взрывал крышу, чтобы там загорелось и упало. А, Крокус Интернешнл в Москве находится около окружной дороги. Ну это окраина Москвы. Там. Угу. А, а, туда и там туда и я знаю, я был там рядом. Когда работал в немецкой фирме, э -э, это самое. Мы ездили на выставку, там рядом выставочный зал. И прямо вот буквально я, я видел, где находится. Я там не был, но знаю, где он находится. <форка> да, да, да. Ну вот вы абсолютно точно. Про рязанский сахар просто просто в яблочко ну, так и судя есть. судя по всему так, потому что а, перед этим были были сигналы спецслужб во все посольствам правда правда да, что-то подобное должно произойти да предупреждали просили хотя бы не посещать публичные какие-то мероприятия да. и заведения лучше выехать совершенно было такое верно, совершенно верно. и вот видимо вот вот сейчас это произошло завтра скажут что это что это были боевики террористы ГУР конечно. или там СБУ. Скорее всего, я так думаю, завтра будет объявлено. Покажут на камеру несколько человек, которые признаются в этом с визитками правого сектора, конечно же, и с книжкой биографии Степана Бандеры, как всегда. Обязательно, да. Обязательно. Не без этого. Да, с флажком украинским, потому что на секретное задание без флажка и биографии Бандеры, конечно, идти нельзя. Это точно. Ну, конечно, да. ну, вот. Но вообще, конечно, это э, такой факт э, в Москве, чтобы из автоматов расстреливали. Я такого не припомню. В Израиле такое бывало, да, частенько. Хамас расстреливал из автоматов. И взрывал там что-то, ну, чтобы в Москве вот такое было. Я чуть даже не помню, когда такое было. Да, да, поднимают ставки Путин. Все, все свои любимые козыри вход пускает. Значит, других уже карт не осталось. Вот. Ну, к чему это может быть? У меня есть предположение некоторые. Не знаю, прав я или нет. Что, скорее всего... Это сделано для того, чтобы объявить какую-то массовую мобилизацию. Именно, именно. Я просто удивляюсь, мне я, я тоже размышлял всегда в таком ключе. Ну, вы правы, мне кажется, на 100% я полностью с вами согласен. Я имею в виду, что последним временем мне кажется, что вот, а в России уже просто скажут идти, и они пойдут. То есть не сильно и нужно не, создавать какие-то предпосылки, основы. Вот. Ну, скажут, все равно пойдут. То есть они бы и так это, мобилизацию это сделали. В сентябре 2022 года больше миллиона успели убежать. А сейчас, я думаю, это не получится. Почему? Потому что они, они вели электронную систему повесток через госуслуги, и э, э, заблокировать выезд из страны любому, э, кого не выберут, займет э, одну секунду правда никто никто не сможет выехать потому что они они просто приедут э, в аэропорт или там я не знаю или наземный пункт перехода границы и там уже будет э, у, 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 у пограничников уже будут его данные да именно То вы есть, правы. никто не сможет выехать кроме что куда-то в Сибирь там я вот я, я видел когда в сентябре 2022 -го года там айтишник какой-то он э, не уехал за границу почему-то, а он у уехал в Сибирь, а там какие-то построил себе палатки, избушки какие-то, там что-то такое. Сейчас останется только в Сибирь в лес куда-то уходить, я не знаю, что они будут делать. Да, что-то такое будет, вы правы, вы правы. Спасибо вам, спасибо вам. Но вы держитесь, держитесь, я думаю, что Сейчас как-то вот э, уже очевидно, да, что в России все зашаталось. Да, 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 уже. Такого тыл, не тыл было падает. Год назад, еще два года назад. Сейчас что-то, что-то там не то. И вот э, вот эти батальоны российские там, которые идут там в Белгород, э, на них тоже реагируют как-то россияне э, многие с поддержкой. Поэтому Правда. Там что-то уже, там что-то должно измениться. Я не думаю, что ВСУ может победить российскую армию, вряд ли. Но если там все рухнет, то они сами войска. Убьют. Да, да. Все большие войны конец всех больших войн начинается с падения тыла. Вы правы, сто процентов. Падает тыл, а от этого и фронт уже начинает сыпаться. Дай бог, дай бог, я мечтаю об этом. Будем что... надеяться и все для этого делать. Спасибо вам тогда, хорошего вечера. И вам также. Всего доброго. Це той, друзі, громадянин Німеччини, який нам теж дуже круті, дуже круті історії про пропаганду російську розповідав.